День начинаем с комплекта ремонтных дисков. Диски отпесочили, поубирали повреждения, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить. Черный американский суперглянец. Финальным этапом скроем порошковым лаком. Прошел на цикл печи, диски выехали по черной грунтовой подложке. Сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Следующим этапом диски будем скрывать порошковым лаком. Диски выехали под основным цветом. Сейчас нанесу на них лак, а дальше готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат комплекта 20-х ремонтных дисков. В основном цвете черный американский суперглянец. Все получилось хорошо, красиво. Подписываемся на наш канал.